Хоть, в принципе, здесь уже ничего не осталось, но такая благоприятная аура какая-то. Так, что это за коммуникации? Взял с собой 2 сосиски, яйца, хлеб. Похоже, ливень надвигается. Ну вот сзади остается мост через реку Волга. Дальше сама необъятная река, грузовой порт. И дальше леса, леса, леса. Будем двигаться в сторону леса. Сейчас пройдем грузовой порт и дальше пойдем вдоль Волги. Так, вот машина грузится в порту. Так, вот здесь сейчас выйдем. Ну вот грузовой порт остается позади. Впереди дорога и лес. После дождя все никак не просохнет дорога. Город остается по правую сторону. Ну а мне прямо, прямо, прямо. Лесными тропами и дорогами. Иду на один день без палатки, налегке, в старых джинсах, в старой рубашке. Солнце печет. Смотрите, какая красота. Сосновый лес. Волга с горы. Ну что, идем дальше. А воздух какой, словами не передать. Тут сосновый лес, по правую сторону Волга. Умывальничек самопальный. Как бы дождь не нахлобучил. Вроде сегодня по прогнозу-то нет дождя, но смотрю, тучки-то есть. Где-то должен быть пионерский лагерь заброшенный. Вот я хочу дойти до пионерского лагеря, где-нибудь в том районе развести костерчик, перекусить и потом спуститься к Волге. Удочку я с собой не взял, значит, рыбалки, наверное, не будет. Так, надо попить и заодно обработать куртку, рюкзак и себя тоже от клещей. Так, что это за коммуникации? Куда-то трубы шли? Или идут? Скорее всего, шли. Вот по правую сторону лес не густой. Спокойно везде можно поставить палатку и отдыхать. Никаких кустов, одни деревья. И спать мягко, почва мягкая. Земля мягкая очень, как перина. Так, вышел опять на дорогу.
Идем прямо. Если я правильно вышел, здесь должен быть пионерский лагерь. Здесь какая-то площадка. Наверное, построение было. Флаг поднимали. Как бы не провалиться здесь куда, а то никто не поможет. Кто-то копал, металл, видно, искали. Вон какие ямы. Да, как мало нужно времени, чтобы все развалилось. Прошло каких-то 20-30 лет, и в принципе ничего здесь не осталось. Остались одни коробки, по которым даже не определили, что здесь когда-то был пионерский лагерь. Многие маленькие дети, которые здесь были, уже, возможно, находятся на пенсии. Вот так вот. Мертвое сухое дерево стоит. Еще, наверное, со времен пионерского лагеря. Кто-то его тут поджигал, горело оно. А может, молния попала. В общем-то, больше здесь ничего и нет. Возможно, домики были деревянные в основном, и их уже не осталось. Так, дождь усиливается. Сейчас здесь тишина, слышно только пение птиц. А ведь когда-то здесь был детский смех, слышались песни, взвейтесь кострами, синие ночи. Хоть, в принципе, здесь уже ничего не осталось, но такая благоприятная аура какая-то, положительная энергетика. Как будто слышится дробь барабана. Вроде лет-то немного прошло, а как быстро все сравнялось с землей. Или на кирпичи разобрали. Ну что, покидаем пионерский лагерь. По-моему, назывался Олега Кошевого. Дождик моросит, жара немножко спала. Давно хотел отыскать этот пионерский лагерь, но думал, что он немножко в лучшем состоянии. Многие пионерские лагеря, они как будто законсервированные, и там хотя бы здания целые. Смотрите, какие места. Пожалуйста, ставь палатку. Тишина, деревья.
тут выходишь из леса. Волга. Вот это овраг. Красота. Вон виднеется Красный Яр. В планах у меня будет потом сходить за Красный Яр. Там еще будет один населенный пункт. И дальше будет Тургенев залив. Очень шикарные места. Песчаные пляжи и хорошая рыбалка. Но туда надо идти минимум дня на 3. Так, вот такой костерочек разжег. Взял с собой 2 сосиски, яйца, хлеб, чай, ну и печенье штуки 3. Сейчас поджарю сосиски, поем. Дрова как будто кто-то для меня прям приготовил. Как раз вот на костерок хватило. Да, ливень страшный. Даже отсюда слышно, шум идет. Буду надеяться, что не дойдет сюда. Рассосется. Вон он, фронт идет. Ну вот, поели, попили. Сейчас костер залью водой и пойду, потому что дождь потихоньку подходит. Не успел чай попить. Ну, чай попью попозже. Немножко привал сделаю. Обратно пойду вдоль Волги. По дороге. Догнал меня дождик. Ну что ж, придется немножко промокнуть. Хотел к Волге спуститься. Не знаю, получится, не получится. Вот такое место. С одной стороны Волга, с другой стороны вот такое уютное местечко. Все чистенько. Сразу видно, что люди здесь не мусорят, убирают за собой. Вот такое место здесь. Складывать что-нибудь. Желуди, что ли. Еще одно место. Прям места под кемпинг. Не нужна никакая база отдыха. Приезжай да отдыхай. Да, тут дорога обвалилась. Опасно с краю находиться. Да, по берегу здесь, наверное, не пройдешь. Слишком близко к берегу вода. Даже посуду сложили. Прям места заповедные. Тишина прям. Места просто шикарные. Что с этой стороны Волги, что с другой.
С другой так везде просторы, поля, прям до самого горизонта. Очень красиво. Тут тоже промоина. Дорога прям опасно проходит. Уже все размыло. Вот-вот прям упадет. Вон деревья, корни торчат. Здесь организовался пляж. Потихоньку. Раньше народу очень мало было. Потом транспорта у людей стало больше. Больше людей стало приезжать. Тоже место неплохое. В городе тоже есть пляж, вот как раз напротив. Городской. А здесь люди сами облюбовали себе местечко. Тут и деревья, и природа. Все вместе. Ну что, пойду спущусь к Волге-матушке. Вот здесь тропинка есть. А то неправильно будет. Вроде пришел в поход, а к Волге не спустился. Ну что, допью чай и продолжу обратный путь. Ну вот и все, друзья. На этой волне можно и окончить это видео. Обратный путь такой же, как и сюда я пришел. Пишите комментарии, ставьте лайк, если видео понравилось. Подписывайтесь на канал. Всем пока.